Между тобой и мной снова дожди стеной. Ты говоришь прощай, будь со мной, уходи и постарайся понять, что я этот миг готов навек потерять. Любовь это миг с последней капли дождя, и я этот миг готов прожить без тебя. Ту-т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 у. Я хочу самаракар, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я школьник, ням-ням-ням, мне 15, ням-ням-ням-ням. Я хочу портаю, я хочу самаракар, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я хочу самаракар. Про стеснение, просто встали, встали все. Встаем, ребята, не сидим. Встаем. Когда запускается самара, надо вставать. Пожалуйста, встаем. Вот, Масуриев, ты здесь? Смотри, вот эту машину, да, я собрал с первого раза. И она меня не подводит. То есть эта машина с душой. Она меня слышит, она меня чувствует. Понимаешь? Помнишь, у меня другая была, такая же, первая моя? И что с ней случилось? Поршень выпал и убил человека. И что? Вот что значит чувствует техника владельца своего профессионала. Чувствуешь, да, Маслори? Слушай. А? Слышишь? Слышишь, да? Пойми меня правильно. Согласись. Поехали. По тёлочкам. Жесть. Блять. Что случилось? Не понял. С полтыка. Согласись. Блядь, тормоза отпали. Блядь, тормоза! Тормоза, сука! Масловиев! Пизда, тормоза нема. Ебать, нема тормозел. Сейчас. Я поехал назад, мне тормоза нету. Смотри. Господи, Сережка звонит. Блять. Ладно, ребят. Ха-ха-ха-ха, наебал! Так, все, заправили девочку, да, сука? Сейчас я фейерверки даже с собой возьму, блин, потому что все-таки праздник, блин. Сегодня у меня день рождения, сегодня можно отдыхать. Я не договорила. Перезвони мне, придурок. Фэк. Сережка звонил. Вот бы кто-то Пенке бы ноутбук подарил, блин. Да, вот бы кто-то подарил бы. Я бы отсосал. А ты и так отсосешь, в любом случае. Ну да. Пени на ноутбук. Это немного новый СЖ. Пены, если старый спасибо. Вор заберет себе, можешь дать ему пизды. Спасибо, бэээ. Он мне все равно ничего не отдаст. Конечно, не отдам. А я хочу. Не похуй, бля. Маслори, смотри, Субару Импреза, уголок пошел! Блять, у меня уже ручника нету. Да, блять, надо BMW покупать новую, а не помойку с пробегом. Но как там на заводе, пацаны? Скоро смена закончится. Пизда, мусора запустили. Смотрите. Блять, текаем нахуй. А там хочет своих детей. Обидно, да? Батям, наверное, обидно, блин. Такие слабые. Вот смотрю на них и думаю, да, блять. Такие женщины. Дай пройти, мусорок. Хозяина хорошо.
Ехабля! Сосать. И шо, блин? Ну и шо? Так они вообще никакухи. Как называется самарский блохер, монтирующий свои блохи в шине от мотоблока? Шиномонтажная пена, ха-ха-ха-ха. Ха-ха. На трос, блин. На трос его нельзя, смотря. Они боятся меня, они слабые. Ну я их не могу... Ну, у них нет зацепки. Они очень слабые, как девочки. Вообще они никакущие. То есть вообще нулевые, нулевики. То есть девчонки, одним словом. Ты посмотри на них, это попуски. Две женщины. Все, мусорки от меня отстали, я так понимаю, да? Ну, в смысле, я могу дальше играть себе спокойно. Меня полиция не тронет, правильно? Я же не виноват. Ой, блядь! Блядь! Сори, бля! Тормозов нету! Ёбаный в рот! Блядь! Блядь, тормозов нема! Эти придурки тут еще. Я газ в пол давлю, мене не робить машина. Смотря. Бля, ну колесо оно спущено, но оно есть, чел. Слышишь, по-моему, у меня два колеса передних спущены. Не, реально. Короче, только к механику. Ну, сейчас попробуем. Моя ласточка ушла в мир иной, ребята. Я хороню машину сегодня. Малышка. А я буду вам петь. Сука, блин, умерла машина. Блин. У меня машина умерла, блин. Хоронить сейчас буду. Машина покинула меня. Ушла в мир иной. Мир техники похоронит, ай, блядь. Господи, дай бог тебе земля, пусть будет там пухом, Занька, блин. Я тебя на коленки собирал, ночами не спал, блин. Подвела, не подвела, нет, ушла, достойно, сражаясь до конца с мусорами.